стекло и черепица. Вдали за нами край родной, земли родной граница. Да, мы иных, чем ты, кровей, иных знамен солдаты. И мы сегодня по твоей земле идем с расплатой. Как занялся огнем твой дом, ты увидал впервые, а нам тот запах так знаком, и дым то, че выел. Прошло, сменилось три травы вдоль той дороги долгой, от Верхней Волги, от Москвы, да что, и Нижней Волги. И память, боль, на том стоим, она не убавлялась, она от мертвых к нам живым пути передавалась. И тот, кто нынче приведен в твои края войною, двойной ношей нагружен, а может быть тройною. И мы не с тем сюда пришли, чтоб здесь селиться хатой. Не надо нам твоей земли, твоей страны проклятой. Нас привела сюда нужда, ни воля, ни охота. Нам только надо навсегда свести с тобою счеты. И мы тревожим чуждый кров священной мести ради. И суд наш праведный суров, и места нет пощаде. И не у нас ее проси, мы будем мертвых глуше. Проси у тех, чьи на Руси сгубил безвинно души. Проси у тех, кого ты сжег, зарыл в земле живыми. Не шевельнется ли песок, притоптанный над ними? Проси у тех, кому велел самим копать могилу. Проси у тех, кого раздел предсмертный час постыл. Проси у девочки у той, что в дуло ружья глядя, спросила с детской простотой, чулочки тоже дядя? У той худое тельце чье у края рва поставь. Проси пощады у нее, а мы щадить не вправе. У нас оглохшие сердца, твоим мольбам бесстыдно. Мы справим суд наш до конца, а после будет видно. Четвертый год солдат в борьбе, и сколько дней в чужбине. Земля родная, а тебе и сны, и думы ныне.